Друзья, всем привет! Кто смотрит еще канал. По поломкам нечего выкладывать, но сегодня хочу записать кратенькое видео по скрипам. Машине 2 года, и по мне так очень хорошо все собрано, до сих пор ничего не хрустит, не скрипит. Из-за того, что телефон держу в одной руке, буду пробовать на хрусты и на скрипы одной рукой правой. Ну, достаточно хорошо, еще раз повторю, сделано. Все, цемент. Ничего не скрипит до сих пор. Ну вот, смотрите. 4-миллионная машина. Ну, спокойно можно 4 с плюсом делать. Здесь получается. Ну, отлично. По мне, это хороший результат. Пишите в комментариях, как считаете.